Как давно я не бывала тут. Желтенький конверт лежал в альбоме, тот, что треугольником зовут. Никогда не видела такого. Дедушка письмо писал жене из далекого 42-го. Гимн любви наперекор войне. Бабушка милая, посидим, вспомним про деда, поговорим. Как он любил, дарил цветы, как ты ждала его с войны. Бабушка, разве бывает так? Трудно всю жизнь объяснить в словах. Боль и любовь, мечта и страх. Просто письмо держу в руках. Повстречал тебя он в сельской школе, где учил истории детей. И, увидев в шумном коридоре, про себя назвал тебя своей. Все ученики в тебя влюбились, и, наверное, это неспроста. Радостью глаза твои искрились, и с улыбкой ты была всегда. Свадьбу отыграли и зажили, сына ж был у вас 40-м, но не довелось, не долюбили, много отложили на потом. Дедушка на фронт просился тоже, стал сержантом гвардии лихой. Он на фото выглядит моложе, хоть и был не очень молодой. Бабушка милая, посидим, вспомним про деда, поговорим. Как он любил, дарил цветы, как ты ждала его с войны. Бабушка, разве бывает так? Трудно всю жизнь объяснить в словах. Боль и любовь, мечта и страх. Просто письмо держу в руках. Он писал: мне жаль, мои родные, что фашистов не прогнали мы. Как люблю, скучаю, дорогие, сына я не видел с той зимы. Но пропал мой дед в 44-м, и всю жизнь его ты прождала. Есть медаль и за отвагу орден, память и любовь не умерла. Бабушка, милая, когда тебя хоронили 12 мая, валил снег. И в этот же день мы получили известие из города Полоцка о том, что найдена братская могила, где похоронен наш дед. И в последний путь все провожали бабушку той снежной весной. Со слезой в глазах дрожа читали, что нашелся муж ее герой. Братскую могилу отыскали, легче будет пусть ее душе. Деда моего письмо читали, гимн любви наперекор войне. Бабушка милая, бабушка милая. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Наша программа сегодня началась необычно. Вот буквально с настоящего такого музыкального клипа, героем которого выступила автор-исполнитель Мария Жукова. Вот она у нас здесь у камина, и ей помогал, аранжировку делал, участвовал в работе клипа. Алексей Знаменский он у нас с гитарой. Но, Маша, вот я вот все-таки, мы с вами так давненько знакомы, я являюсь поклонником искренним бардовской песни. Спасибо. И мне казалось, что вы все-таки больше бард. По этой песне, она такая серьезная, посвящена, значит, войне, памяти об этом времени. Ну, конечно, к бардам можно тоже ее притянуть, но не совсем она бардовская. Вы знаете, Виталий Абрамович, мне кажется, что я вот автор Автор песен. и всё. А вообще, я считаю, что
песни должны быть разные, так интереснее жить. Вот, например, вот это возникла серьезная песня. А есть бардовские песни. Люблю, например, какие-то песни на французском языке. То есть то, что откликается душе, то, что искренность вызывает, открытость сердца, вот, мне кажется, то и мне нравится. Ну, вы, в общем, современный бард, так скажем. Да. Потому что бардовская песня там начиналась, там, я не знаю, там 50-60 лет назад. Это был некий такой довольно узкий мир был. И постепенно он вот так вот разрастался, и теперь много всякой всячины. Но я хочу сказать, что вот ваша работа, вы сейчас, наверное, скажете о ней пару слов, она, как на автора, влияет. Сейчас раскрою секрет. Я работаю психологом во Дворце детского творчества Советского района. То есть вы с детьми работаете? Я работаю с детьми, с педагогами, с родителями, вот, и различные семейные консультации. Но чем она помогает? Вот то, что у меня в детстве возникали какие-то песни, какие-то там стихи, оно заглохло. А потом, когда я, значит, стала заниматься психологией творчества, я тоже стала вдруг писать песни, сочинять. Вот у вас есть песня совершенно, мне кажется, очаровательная про одноклассников. Вот я когда ее услышал, столько какой-то такой ностальгической теплоты, нежности и искренности. Вот это для этого нежного возраста как-то вы очень точно все подметили. Я когда первый раз слышал, я подумал, вот если бы Маша не была вот педагогом, психологом, она такую песню вряд ли бы сочинила. Пролетели года, только школа моя не забылась. Но судьба проверяет, внезапно меняя маршрут. Запиши поскорей телефон, пока дверь не закрылась. Не случайные дороги и встречи куда-то зовут. Посмотри, все вокруг изменилось. Наши дети так быстро растут, и нам многое даже не снилось. Но сердца в школе песню поют. Все такие же мальчики, девочки. Мы смеемся и плачем опять. Жизни будем мы тратить на мелочи, будем жить на 4 и 5. Наше школьное детство и юность, какие вы близкие. По знакомым ступенькам, как будто вернулись назад. Тот же класс и окно и доска, только парты все низкие. Только новых птенцов привечает наш маленький сад. Посмотри, все вокруг изменилось. Наши дети так быстро растут, и нам многое даже не снилось. Но сердца в школе песню поют. Все такие же мальчики, девочки. Мы смеемся и плачем опять. Жизни будем мы тратить на мелочи, будем жить на 4 и 5. Пусть проходят года, но а школа никак не забудется. Кем бы ни были мы и какой бы ни выпал маршрут. Почему-то, как вижу своих, сердце снова волнуется. Не случайные дороги и встречи куда-то зовут. Посмотри, все вокруг изменилось. Наши дети так быстро растут, и нам многое даже не снилось. Но сердца в школе песню поют. Все такие же мальчики, девочки. Мы смеемся и плачем опять. Жизни будем мы тратить на мелочи, будем жить на 4 и 5. Жизни будем мы тратить на мелочи, будем жить на 4 и 5. Маша, вот две разные песни. Вот о войне и вот такая вот совершенно нежная о детстве, о каких-то нежных чувствах. Как это в вас все умещается? И, кстати, первая эта песня, она ведь вы с ней, можно сказать, прославились. Ну да, но она неожиданно возникла, эта песня «Наперекор войне». И я не знаю, я просто, мне кажется, ее пережила, когда 5 часов я ее писала и рыдала, и вспоминала свою бабушку, деда.
И как-то она потом дальше пошла, и получилось так, что пригласили на кинофестиваль «Семья России» в Москву. 12 мая я пела на открытии фестиваля, и там, значит, вручили грамоту, подписанную министром культуры. Она вошла в финал. А вот так вот я выступала там. Там был клип, который сделала режиссер Лариса Гафарова. Замечательный клип, который вы видели. И вот вживую я пела там. А еще неожиданно пригласили участвовать в концерте в Кремле. 15 мая церемония награждения премии общественного признания «Семья России». Им нужна была эта моя песня. Они увидели, пригласили. И 15 мая, значит, вот у меня была честь выступать в Малахитовом зале Кремля. Люди очень такие отзывчивые были. Там пригласили все семьи учителей и со всех уголков России. И они так слушали. А на первом ряду была Наталья Селезнева с мужем Леонидом Андреевым. И она так плакала, когда я пела эту песню. Подошла ко мне и говорит: «Вы откуда?» Я говорю: «Я из Челябинска, автор, исполнитель песен. Очень понравилась ваша песня, спасибо. А где вы выступаете?» Я говорю: «В Челябинске выступаю». И муж тоже ее, Андреев, сказал, что очень трогательно, затронул до глубины души. В общем, у вас воспоминаний очень много, самых теплых, хороших, замечательных. Да. И вас увлекло это вот, как сказать, стремление создавать некие такие клипы музыкальные. Ну да, вот надеюсь, что на встрече одноклассников тоже получится интересный клип. Идеи, мысли есть, да? Идеи интересные есть, да. И пока не буду раскрывать секретов, но уже практически начали снимать клип вот на встрече вот, да? одноклассников. Ну, Да. А еще какие-нибудь есть клипы? Может, вы нам еще покажете что-нибудь, какой-нибудь интересный такой? Ну, есть у меня клип такой бардовский, называется клип «Сирень». Наконец-то мы ближе к бардовской песне. Да. Знаете, однажды я смотрела во время грозы на дерево сирени, и вдруг меня озарило, что... И вдруг пошли строчки, и так написалась песня буквально за полчаса. Потом я немножко ее скорректировала, и вот то, что вы сейчас увидите. А клип кто помог вам сделать? А клип помогли сделать во Дворце детского творчества. Ну, понятно, уже творчество, Да. Значит, дворец там. Ну что, посмотрим? Посмотрим, пожалуйста. Расскажи мне, сирень, расскажи, как ждала своего ты цветения, и судить ты меня не спеши, а найди мне слова утешения. Я найду твой ответ в легком шелке дождя, в аромате весенних цветов. Я наверх посмотрю и сплету для тебя разноцветную радугу слов. Ты сиянье, сирень, подари, ах, как хочется радости, свежести, и сомнения все раствори. В океане сиреневой нежности я найду твой ответ в легком шелке дождя, в аромате весенних цветов. Я наверх посмотрю и сплету для тебя разноцветную радугу слов. От дождя, словно гроздья, цветы, ветки солнцем любви наполняются. Жду сиреневой теплой весны, ведь весною все люди влюбляются. Я найду твой ответ в легком шелке дождя, в аромате весенних цветов. Я наверх посмотрю и сплету для тебя разноцветную радугу слов, разноцветную радугу слов. Итак, в номинации «Песни» третье место занимает Жукова Мария Борисовна. Давайте поаплодируем. Мария Борисовна приехала к нам из Челябинска, да, насколько я знаю? Еще мне хотелось рассказать, как я попала на телеканал ТВ «Столица». В интернете был конкурс «Слагая строки в честь победы». Ну, я отправила эту песню наперекор войне. И, в общем-то, не думала, что будет какая-то победа. Вот. И неожиданно мне звонят из Москвы и говорят: если вы узнаете, что вы победите, вы приедете? Я говорю: ну да, так все. И вот я приехала и на телеканале ТВ «Столица» участвовала в передаче.
и пела эту песню наперекор войне. Вот тут такие члены жюри. Да что Лев вообще? Новожилов, Симон Асиашвили, Павел Кашин, Прохор Шаляпин. Ну, то есть, Юрий Розум и так да, далее. тут, и вот, Александр Шаганов. конечно, было очень ответственно Потрясающе. участвовать. И председатель жюри Антонова Ирина, вот эта знаменитая, да? Да, да. Здорово. Интересный был опыт. А вот что-нибудь спеть еще. Давайте, у нас все-таки музыкальная программа. Хорошо. А что это будет? Но мне хотелось бы спеть знаменитую песню «Мне нравится». Да вы что, и вы ее тоже поете? Да. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шаг земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч закатными часами, за наши негуляния под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы, увы, больны не мной, за то, что я, увы, больна не вами. Неожиданно приятно. Как-то, да, столько направлений вас тянет к себе. Вы же еще вот французские песни, я знаю, поете. Да. Вот. Вот знаменитая «Падам-падам», просто это моя уже визитная карточка, везде приглашают, и меня снят. «Падам, падам, падам, il arrive un courant derrière moi». И так далее. Да, здорово. Вот. И очень интересное творчество Эдит Пиаф, очень интересные французские песни, потому что это какая-то глубина, это какая-то мощь. И, между прочим... Чувственность И вот какая-то. это какая-то вот мощь, сила, она помогла и мне дальше вот сочинять песни. Мне кажется, если бы я не пела Эдит Пиаф, то не было песни бы первой самой наперекор войне. Мне кажется, все взаимосвязано, все вот где-то там, в глубине души, вот остается, даже просто исполняя такие великие произведения. Маша, а вот давайте что-нибудь такое сейчас отчебучим, как говорится, чтобы зрители просто вообще обалдели, сказали, ну надо же. Есть у вас такая песня? Есть. Есть, да? Это знаменитая «Бессаме муче», которую я сейчас исполню на 3 языках. На 3 языках? На 3 языках. Не Первый куплет обманывайте. прозвучит на французском, второй на испанском, третий на русском. Отлично, слушаем. Bésame, bésame mucho. Cette chanson d'autrefois, je la chante pour toi. Bésame, bésame mucho. Comme d'histoire d'amour qui ne finirait pas. Bésame, bésame mucho. Si dans un autre pays ça veut dire embrasse-moi. Bésame, bésame mucho. Toute ma vie je voudrais la chanter avec toi. On le chantait dans les rues sur des ciels inconnus et dans toute la France. On les croyait oubliés pour mieux nous aimer. Voilà qu'on recommence. Bésame, bésame mucho. Comme des poeras sanno che io gavirti madel.
Bésame, bésame mucho. Que очень conmigo penderte, penderte resuelto. Quiero venerte a un certa garmegonoga y es orgullo de verme. Sambos, sambos, mañana устари мой не ходяти. Грустный час, ласковым взглядом. Сердце согрей мне, родной мой, на долгие дни. Грустный час, плакать не надо. Крепче и нежней на прощание меня обними. Ночь ведь последняя скоро кончается, завтра буду далеко. Страшно терять тебя, сердце прощается, счастье забыть нелегко. Здорово, здорово. Вот такой автор-исполнитель Мария Жукова. Маша, ну, наша передача, к сожалению, вот есть некий формат, надо заканчивать. Я предлагаю спеть еще одну песню, ну, такую, наверное, бардовскую все-таки. Ну, по поводу бардовской песни я хотела сказать, что в этом году выступала на Эльменке, и тут нафотографировалась и пообщалась с очень легендарными личностями. Галина Холмчик, Лариса Грофман, то есть... Это Александр Городницкий. А Александр Городницкий, Да. Это вообще легенда. Классика. Да, и вот я ему тут клип подарила, он держит наперекор войне. Мы с ним поговорили. Эльменка – это общение, Эльменка – это душа. Вот мне посчастливилось в финале Эльменки на главной сцене выступать в этом году. Хочу спеть песню «Давайте восклицать». Я думаю, что Акуджава такой мэтр, что Да. его стоит петь. Класс. Я предлагаю всем вместе спеть эту песню. Ну, а мы вам пожелаем, Маша, новых творческих взлетов, Спасибо. достижений, чтобы все у вас складывалось хорошо и по работе, по такой профессиональной с детьми, вот, Спасибо. педагога-психолога и в такой вот творческой деятельности. Сочиняйте новые песни, делайте Спасибо. клипы, А разные, еще я хотела всякие. подарить вам книжку «Рубиновый талисман». Здесь как Спасибо. раз встреча одноклассников, Да ноты, вы слова. Здесь вот сборник Да вы уральских что? авторов. И там в конце 2 моих песни со словами и с нотами. Для вас, наверное, это вот приятно. Да. Это некий зафиксированный факт такой Да. солидный. Ну что, огромное вам спасибо, удачи, Спасибо. чтобы все у вас дальше шло хорошо. Ну и обещанная песня. Давайте восклицать, друг другом восхищаться. Высокопарных слов не стоит опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви, счастливые моменты. Давайте горевать и плакать откровенно, то вместе, то поврось, а то попеременно. Не будем придавать значения злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтобы, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем, друг другу потакая, тем более, что жизнь короткая такая.